Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У Трампа. Да я, я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типа, я сомневаюсь, что Украину позбавлю до помоги, и сомневаюсь, что Америка прям выйдет с переговоров. Ну, честно, это, ну, это бред. Чи в Путина есть что-то на Трампа, чем он может тиснуть и влиять на его решение? Сразу да, потому что пиковая дама карта зла выпала. Ну еще видишь пиковая дама, восьмерка и десятка, то есть какая-то информация, десятка бубновая. Ну какая-то такая информация, как бы которая довольно-таки важна, да. Не не пустословие. Чем быть? Восьмерка, лишь восьмерка. Восьмерка это либо разговоры, либо мысли, разговоры. То есть -то разговоры, может, може, якісь записи чогось, може, то может, вот такое, так. Да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка у новому. Туз Ні. Ні, взагалі нет. нет, вообще нет. Санкції зараз будуть продовжувати надавати Росії, тому що США вже зараз ніби відмовляється від тиску санкційного на Росію. Чи все ж таки припинять нові санкції надавати і, можливо, навіть старі відмінять, чи все ж таки будуть? Чотирка пікова час. Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как и было. Ну, что сколько такое Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров, они много будут разговаривать, думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабить санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога. То есть это какое-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью оно будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Довго, нудно. Знаємо, що Європа навпаки все ж таки е, наклала нові санкції на Росію. Чи зараз їх буде достатньо, щоб Росія почала рухатися в сторону перемовин, в сторону якось врегулювання ситуації, яка зараз є? Да нам теж якось падало, що Америка буде як то так, а Європа наоборот, типа в плюсі для України. Я помню було таке. понимаешь, касательно переговоров еще рано говорить, потому что я же говорю, что карты такие падают, что они растягиваются. То есть еще не единоразовая встречи будут еще не единоразовые разговоры и не единоразовые переговоры. Поэтому пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько я не смотрела, даже клиентам, падает лето какое-то типа такое, знаешь, странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и, и, в личке, да, то есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее, все падает на лето, там, карта солнца. То есть не знаю, что-то летом, летом, не знаю, ну, бывшие возвращаться будут, переговоры летом будут, там, по войне какие-то решения, то есть, много чего будет летом такого, да, каких-то странных принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта солнца постоянно так падает. И летом все-таки не единожды уже падало, а касательно Днепрогресса, Типа могут быть какие-то ситуации по Днепрогресс. То есть они все-таки планируют, что то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбывается, все прям так хорошо. И куда-то мы четенько смотрим по всему. Прям Днепрогресс фонит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Угу. От іменно переговори, поки нічого не поменяется до іюня. Переговори, дні прогресс тоже з початку іюня. Раз все падає по карті сонця, тобто, коли буде тепло на літо, да? значить нужно змінитися з початку іюня, тоді события, які по карті сонця йдуть. Обов'язково повернемося до цього питання. Цієї ночі, взагалі, відбулося а, влучання. Сумська область, стрільбище знову є загиблі, і тут питання таке: це вже неодноразово, неодноразово на жаль, відбувається, і коли нарешті почнуть карати тих, хто власне організовує ці всі шикування, це все скупчення військових, яке, е, зрештою, призводить до таких наслідків. А тут діло ж не в тому, хто організовує, розумієш? много відбувається різних встріч, собі, яких там зборищ. діло в наводчиках. Тут же діло не в організаторах, розумієш? Дело в наводчиках. Ну блин. Ну, організували, ну і що. Ну, а наводчики ж як працюють? Ну тут е, в нього дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там а якісь, стороні, зрештою, Сумська область. Так а сколько у нас нагороджень? У нас день через день нагородження какие-то йдуть. Ну, давай ще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать как вкусить. Чи будет відміна а, таких скупчений військових на да официальном уровне? нет, конечно. Ревні? Ну, просто давай посмотрим сейчас. да, дама, десятка пиковая. Шестерка тут червовая. Ну, а десятка, десятка пиковая, подожди, а десятка пиковая, блин. Но ну, я сомневаюсь, честно. Ну, прям нет. Хотя будут, видишь, по семерке, по восьмерке там будут разговоры об этом, будут как бы пытаться. Может, оно уменьшится как-то, или может как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Якщо повернутися до теми навідників, та да, це величезна проблема. Хочеться зараз ідентифікувати, хто був замішаний саме у злиті інформації цієї, це просто мешканці, чи можливо це були військові або люди з політики. Жители, десятка жителей, десятка вот информация жители слили локацию про военных видишь три шестерки выпало дороги mm -hmm. про перемещение передвижение вот так жехлы ватцел сведомлю в, в известно Дуже хотілося б, щоб всі винні були покарані. Зараз хочеться повернутися до теми небезпек найближчим часом. Ти сказала про те, що зараз ситуація є нестабільною. Також знаємо про те, що нещодавно ворог принаймні оголошував ймовірність запуску міжконтинентальної ракети що найближчим часом все ж таки відбудеться. запуск ракеты ну, и какие заголовки загрозы есть для Украины Смотри, сейчас нет смысла смотреть потому что я всегда смотрю когда есть какая-то угроза то есть когда была угроза я выставила специально себе в Instagram пиковый валет когда ну все же понимают к чему это было и спокойненько все спали мои подписчики что они знали что ничего не будет там все четенько по предсказаниям Переговоры, ну, там четко все сбылось. Путин не приехал, Зеленский во вторую какую-то поездку собрался, как по картам было. Потом после его второй поездки должен был быть обстрел был. Снились по Киеву шахеды, обстреляли. Голосеевский район четко, все четко, ну, четко прям. Потом там падало, что орешником махать начнут через пару дней после, ну, этих переговоров, четко. Но там не падало по картам, что все умрут, типа орешник прилетит. Такого не было. Я сразу тогда еще говорила. А потом мы пересмотрели, и пиковый Валет выпал. Типа, ну, я пока не, не чувствую того, что мы от Решников умрем, честно. Пока, главное. Вот. И пока ничего такого не снилось. По Киеву тоже пока ничего такого не снилось нового. Орехов правильно предсказали мы. Причем Орехов сам пошел, даже не спрашивали о нем. Как-то он так просто. Васильков День прогресса, напоминаю еще раз, но Дне прогресса лучше смотреть уже с июня, потому что там падает сон. Лето, ну, типа летний, да, этот период. То есть пока до конца мая можно забить. Должны быть обмены, вот то, что я помню. И обмены падали. И знаешь, они анонсируют э, скоро, на вот, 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 скоро. Но там падало, что будут обмены, и когда я буду в дальней поездке. Учитывая, что в дальней дороге 28 числа на пару дней. Где-то там плюс-минус 28 числа должны быть обмены еще, да, какие-то. Что еще там было? По наступлениям там падала информация. Я специально смотрела, там тоже летнее наступление, реально планируют. Но как бы есть планы и действия. Да. Я знаю, что мне иногда падают планы на действия. То есть, там действия были. Там колесница, шестерка падает движение. То есть, это уже как вот как, как действия, которые произойдут. Планы и мысли по-другому показала бы. И там выпал пашку кубков. То есть я понимаю, что пошкупка в последний раз падал на, это, на такой вопрос подобный, когда я на ТСН давала прогноз про э, новые фронта. И мы не mm -hmm. понимали, Днепр это или Сумы. То есть и там, и там падало, и мы такие типа... И в итоге и там, и там, видишь, оно пошло. То же самое сейчас падает, что какое-то вот что-то будет новенькое. Но мы пока не можем посмотреть нормально, потому что нужно будет с июня смотреть тоже. То есть те вопросы, про которые не забыть, самое главное. Да? Вот четко какое-то наступление, какой-то пашку. Что новое уже? Что уже нового там будет? Какой новый фронт уже? Я уже не знаю. Или к чему это? Что-то по кубков. То есть вот это еще падало. Ну, там наступления должны быть, да.